Привет, друзья! С вами снова я. И сегодня я хочу вам показать мою старую ос и мою новую ос, которую я нарисовала вчера. Так, давайте начнем. В какой-то части видео я делала мои рисунки. В общем, я пересмотрела это видео и нашла вот эту мою оску. Правда, тут оздик было написано, но я перерисовала на осик. Правда, так тоже не говорится. Говорится оска или либо просто ос. Но, в общем, я решила ее перерисовать более красиво. В общем, вот старая моя ос. Правда, моя новая ос будет без крыльев. Да. В общем, вот моя новая ос, которую я перерисовала вчера, как только нашла вот эту ос. И посмотрите, как я, как у меня повысился навык за год. Вот. Как у меня повысился навык. Вот первая ос. Вернее, вторая, которую я перерисовала. Um, вот первая, которую я рисовала в 8 лет, наверное. Или в 9. Ну, тут написано 2015. Значит, я в 9 ее рисовала. А нет, я ее в 8 рисовала. 8. Так как мне в 2016 году, в этом году, летом 9 июня будет 10 лет. Ой, фу ты, какой 10? 11. В общем, вот Разница есть, я вам говорю. После. До. После. До. После. Новая ОС. День, когда я ее рисовала. 2016 марта. Март 2016 год. 30. -е. То есть вчера. Имя Элексика. Да. Элексика. Это не та лексика, о которой вы подумали. Год 12 лет. 4 апреля ей исполнится 13. То есть, если сегодня 31, осталось 31, 1, 2, 3. Осталось 4 дня до ее день рождения. На пятом дне ее день рождения. В общем, ей исполнится 13 лет. День рождения. Она любит кушать спагетти. Любимое занятие это рисовать, а также колдовать. И марка у меня не изменилась. Остались только, добавились только вот эти три точки. А так она была такой же. А еще я добавила татуировочку. Тут ее не было, как вы видите. Ну, можно считать, что это она в, в прошлом, когда еще маленькая была, когда ей было еще 8 лет. А это когда ей уже 12 исполнилось, только она без крыльев. Не обращайте внимания на крылья, просто предположите ее без крыльев. Так вот. Да. Это было мое коротенькое видео. Также я вам хочу опять сказать, что вызов принят будет через две недели, к сожалению, потому что комментариев очень мало выходит. И может я сейчас сниму, как нарисовать по в общем, нет, я лучше не буду снимать. Короче, вызов принят будет через две недели, так как комментариев я уже говорила. Получается очень, ну, крайне мало. Рисунков у меня тоже крайне мало. Я попытаюсь сделать новое видео через дня три, наверное. Извиняюсь, но случай не позволяет. Пока-пока всем. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки. Пожалуйста, подписывайтесь на мой канал, как я уже опять говорила. До моего дня рождения я хочу набрать хотя бы 45 или 50 подписчиков. Но я думаю, это нереально, невозможно. Ну, хотя бы 30. Это будет для меня большим сюрпризом. На крайний случай я хочу запаситься 50 подписчиками. Чтобы вам так скучно не было, я поставлю его. В общем, если вы подпишетесь до моего день рождения, я наберу 35 хотя бы подписчиков. Я буду безумно рада. И сниму... Я просто не сниму, как я отмечаю день рождения. Это будет очень классно, я вам говорю. Я сниму видео о том, как я провела день рождения. Да, новое видео выйдет 2 апреля послезавтра, так как у моей сестренки за послезавтра день рождения, 2 апреля. И сегодня 31, 1, 2, да. К ней придут ее друзья, одноклассники, подружки из двора. Мы будем отмечать ее день рождения. Я, наверное, часть день рождения ее сниму, как они на аттракционах катаются. Мы, наверное, пойдем в Фанкитаун. И, и они будут там с друзьями веселиться, играться, резвиться. В общем, всем пока. С вами была я, Сивара, а также мои зверята. Всем спасибо за просмотр. Еще раз говорю, ставьте лайки. Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. А также оставляйте комментарии под моим видео. Вызов принят. Чтобы я смогла делать вызовы. Пока у меня только одно задание. Сделаю кубурок и кликни я Бэтмен. Но я буду делать видео вызов принят один или же два или три. Только по три вопроса я буду принимать. Выберу, короче, но этот вызов я точно выполню. Всем пока.